Ну, как я и сказал, далее сухие водопады. Вот сейчас пробираемся к ним. Здесь такие заросли. Пришлось переобуться. В тапочках здесь в сланцах не пройдешь. Пришлось в кеды переобуться. Вон девчата. А вы что, клип снимаете? А? Всем привет, я Оля, Челябинск. Йоу-йоу, привет, Сахалин. Если ты молодая, красивая, озорная, звони мне. 899 656 74 19. Йоу! Понятно всем? Карабас, привет. А, Карабас, респект. Ну все. Это будет в интернете? Да, в Ютубе. Канал Маркиз Карабас. Миллионных нету А если я просмотров. разденусь? Тогда точно будет очень много просмотров. Вот такие вот молодые, красивые, активные девчата. Так, ну а мы идем дальше. Так, я тут с девчонками отстал. Догоняю свою группу. Пошли. Ждет хозяин. Ну, я так понял, это от сухого водопада. Вот это вот идет камни здесь. Осенью, весной, наверное, текут ручьи. Отдыхаем. Камни скользкие, острые. Вот я переобулся в кедах, иду. Вон там впереди Светлана с Лехой идут. А, вот он. Вот как раз я в Ютубе его и видел. И хотел сюда попасть. Нифига здесь какой. Да, здесь в тапочках никак. Нифига там как прикольно. Там, короче, люди как по ступеням. Как в индийских древних храмах. Или в китайских. Вот к ламам подниматься. Такие вот ступени идут. Как на Тибете. Нифига здесь камни. Свет, Свет, иди сюда. Я вон там сейчас встану вот здесь. Вот сюда сфотографируешь меня несколько раз. Иди поднимайся туда наверх прям. Сейчас. Там вот только чувак, да, там на заднем фоне. Сейчас, подожди. Ребят, вы там или вверх, или вниз, где-то как-то, чтобы фон Или был. замрите, притворитесь веточками. Лег, давай, или вверх, или вниз. Лебедей нет. Нормально? Девушка, подожди, подожди. Машина есть, а лебедей нет. А мы пойдем поднимемся наверх, посмотрим. Давай. Отойди, я сфотографирую. Ну блин, здесь как-то на вид так все скользко, да? Ну, Да, мне кажется, здесь если упадешь, все, пизда. Лезем вверх. Вообще здесь круто, красота какая. Вот это да, красотища. Южный Урал. Во. Так, а где моя там снизу? Есть еще. Вот мы где. Ну да. Нет, ну я думаю, тут, я думаю, травм не так много бывает. Все очень аккуратны. Это уже когда совсем без головы, без ничего. Свет, там где-нибудь станет, я сфотою. Сейчас залезешь. Там. Еще подняться не успели, вы уже все. там долго, ну. Сейчас, подожди еще разочек. Угу. Продолжаем подъем.
Здесь вообще как-то ступеньки такие маленькие-маленькие. Нормально, поднялся. Вообще офигенно. Энергия какая-то. Да. Ну какая красота. Какая красота, слушайте. Вот это да, Южный Урал. Южный Урал, да. Что здесь? Давай я вам где-нибудь залезь вот сюда, нет? На Сахалине-то такого точно нет. Ну, конечно. Помаши мне ручкой. Все. Какая красота только на Южном Урале у вас, да? О, мышь. Фу, дохла, бе. Я думаю, пошлите обратно. Давай еще вот сюда на камни вставай. Я тебя на фоне скал. Да, сейчас обратно пойдем. Да там, в принципе, уже все. Такие вот большие, только здесь камни. Тоже заинтересовалась. За мальчиком сходишь. Ой, Ну что? хватит, мне кажется. А младший сколько у тебя? 4. Маленькая еще. Ну, Пошли, щас пошли Да, я сейчас обратно. по-быстрому там наверх добегу. Давай. Посмотрю, что там. Все, она снимает сейчас пока. Ну пока. Ну назад. Нет, ты это тоже аккуратно, не надо бежать. Интересно, что там, чем заканчивается вот это все. Ну вот эти камни, конечно, острые, такие многогранные. И большие, и маленькие, разных размеров. Я уже до конца дошел. Да? А что там в конце? В конце там лужа такая. И видно стенку, которая водопадом считается. Далеко еще? Ну, здесь ступенька, еще одна ступенька. И там уже будет конец. Там такая стена идет. Ага, ну сейчас дойду по-быстрому. Небольшое болото. Ты последний, там может никого? Нет, там люди есть еще. А, да? Ну все. Я сам первый сюда пришел и ушел. А. Ой, нифига какие отвесные. Что мне вот здесь лучше. Лучше вот тут. Ну, камни, да, скользкие, подошва на накидах резиновая. Так что приходится быстро, но как-то аккуратно подниматься. Там еще впереди уже ребята назад спускаются. Опа, ступенечки, да? Какие? А, вот это что ли? Он правда это, говорит, лужа. А, нет, там, говорит, стена должна быть. Ладно, посмотрим. А, вот она. А, и вот стена. И все, вот конец. И все. Резко кончилось. Что, желтую реку будем делать? Водопад, да? Вот можно почитать историю, кто здесь был. Читай. Какой-то год мы здесь взяли читать. Грушу ушел исследовать правую часть. Один до сих пор не вернулся. Так, ну все, я назад. Моих здесь нет, они все посмотрели, там, наверное, меня одного, наверное, ждут уже. У нас сплав дальше сейчас продолжается. Поплывем. Но мне очень понравилось. Вот это место, конечно. Так, все, я сейчас камеру выключаю, потому что спускаться, думаю, опаснее, чем подниматься. Так что увидимся дальше. Ну все, вот спустился. Сейчас
перекур небольшой, там, вот кто кушает, кто отдыхает, то это. И поплывем дальше.